Ребят, всем привет! Ну что же, возвращаемся к ремонту той печальной Subaru. Значит, что на сегодняшний день уже сделано? Первое. Все полностью демонтировано. Уже заведен левый лонжерон с левым стаканом. Сейчас это дело все на саморезах. Собрали все, для того, чтобы проверить зазоры, как закрывается крышка, проверить геометрию, значит, прикинуть, как будет ставиться балка, для того, чтобы не, так скажем, не проебать размеры. Вот, в общем, сейчас это все будем заваривать, подгонять дальше, ну а затем правый лонжерон будет меняться. Дальше все это заваривается, грунтуется и тачка готова. Подписывайтесь на канал.